условия. условиях. Все мои хорошо видно. И да. это, что мы с вами рассматриваем копыта. Огромные, широкие. Он портос какой мощный у нас. На две доли разделены, на две части копыта, да? А сзади очень мощные нижние боковые пальчики вплотную к земле. Видно всем? Да. Как будто это лыжи с палками, правда? Да. Вот такие четыре лыжины. Очень хорошо держит наших оленей на снегах и на болотах. Запомнили? Да. А теперь мы внимательно... Ой, я ж что это я у тебя никак не могу еще. Посмотрим на шутку. У нас очень Можно? Они гордятся, когда Можно? у кого-то шутку для кого вам показать. Важно, у тебя в следующий раз пойдет. Вот смотрим. Вот какая шерстка у оленя. И она у него волшебная. Удивительная шерсть. Каждый волосок, если мы посмотрим в микроскоп, знаете, что это такое? Нет, То, что увеличивает. Да. Есть а, такой учи, прибор, увеличивает. который увеличивает. Вот в микроскопе у нас будет видна трубочка. Каждый при каждый волосок. А сколько их на олене, даже считать страшно подумать, да? Нет. Вот эта каждая при каждая трубочка наполнена, как мы повторили, воздухом. Воздух. Каждая трубочка в Между собой они перемыкаются плотно-плотно. Получается весь олень. Большая воздушная подушка. Вот что получается. Вот это дает ему защиту от всех невзгод. Холод, ветер, снег, дождь. Укусы насекомых, это его защищает. А теперь вы мне скажите, плавать умеете? Да. Вы да. да, плавать учились, что вам помогало? Что-то воздухом... На... Что это воздухом наполненное помогало, да? На а рукавнике. Спасательный круг, да? Вот жертва из-за того, что олени наполнена воздухом, она представляет собой этот самый спасательный круг. Олени очень хорошо плавают. Очень долго и очень хорошо. Чем жертка наполнена у оленей? А -а -а, Воздух. Теперь давайте-ка мы внимательно посмотрим вот на эти носы, которые торчат. Ну, нет, нам не видно, вид, на попу только это попу видно. Ну, только тоже попа видно. Какие попу носы у наших с вами домашних вот это нос, животных? Да? Черные. Кормите, Мокрые, холодные, кожаные, да? Давай. А тут какие носы у нас хорошие? Шерстяные носы. А ушки рассматриваем внимательно внутри, какие ушки. Тоже меховые ушки. И это все не просто так. Это защита головы очень суровых условиях. очень хорошо они видят, слышат и различают запахи. Теперь, дети, вот еще что мы здесь сразу с вами о чем поговорим. Вот про этого белого оленя пешу. Так, все внимательно слушаем. Только сейчас, после того, что я расскажу, к нему не подходим, когда...